26 февраля в Москве прошла презентация документального фильма «Коридор без конца», посвященного 20-летию хаджалинской трагедии. Над картиной работал Союз европейских кинематографистов в рамках проекта «Мирный Кавказ». В основу фильма были положены дневниковые записи военного журналиста из Литвы Ричарда Лопайтиса, волею судеб, оказавшегося в Баку в конце февраля, в разгар Нагорно-Карабахского конфликта. Сложно оставаться равнодушным, глядя на это путешествие в ад. Можно по-разному относиться к автору, его точке зрения, но невозможно не сочувствовать и не сопереживать людям, чья жизнь навсегда поломалась 26 февраля в городе Хаджалы. Лейла Алиева сделала очень большое дело, что направила молодежь наших стран на эту большую акцию, для того, чтобы во всем мире узнали о трагедии Хаджалы. Потому что ни одна нация, ни один народ не простит себе того, что не смог довести это до широкой мировой общественности. В одну ночь, в жуткую ночь Хаджалы были убиты 613 мирных граждан Азербайджана. В их числе 63 ребенка, из которых 56 было убито с неподдающейся описанию жестокостью и особой изощренностью. 106 женщин, 70 стариков, полностью истреблено 8 семей, 25 детей потеряли обоих родителей, 130 детей лишились одного из родителей, 487 человек стали инвалидами, из них 76 в детском возрасте. 1275 человек были захвачены в плен, и 150 человек пропали без вести. Чуть-чуть о самом проекте. Мы начали его 1,5 года тому назад. Проехали 1000 миль. К этой идее подключилось уже 11 стран. В фильме звучит 5 языков. Так что объем большой. Но сама идея фильма, она очень быстро нашла своих сотрудников. Проект мы проводили в рамках другого проекта, который называется «Мирный Кавказ». О самой теме в наших странах, особенно в прибалтийских странах, знали мало. Идея была расширить это знание и представить людям то, чего мы не видели 20 лет. Далеко искать не надо было, пересмотря наши статьи, которые выходили на литовской прессе. Мы нашли нашего героя Ричарда Лопайтиса, которого вы увидите в фильме. Человека, который в те события попал и в свои дневники записал все, что он там видел, и подружившись с ним, мы смогли тоже заглянуть туда, и то, что нашли, нас очень впечатлило. И это была основа нашего фильма, идеи нашего фильма. Так получилось, что причиной прихода в журналистику стал именно Карабах. Но это был не только профессиональный интерес. Извиняюсь, что я волнуюсь ужасно. Те люди, которые вы видели, я просто сидел и, знаете, вот есть иногда такое чувство, что лучше провалиться под землю. Вот то, что чувство вины, вот кажется, что ты не все до конца сделал. И знаете, записывая увиденное в свой дневник, я время от времени к нему возвращался в поисках ответов на вопросы. Кто, зачем, почему, за что. Так получилось. Мои земляки-кинематографисты заинтересовались моими дневниками и решились снять фильм о тех событиях. Наше совместное расследование было непростым, так как военные конфликты в других странах часто непонятны и трудно объяснимы. Обычно перед поездкой в такие места знакомишься с сообщениями СМИ. И кажется и порой, что ты уже получил информацию, что ты уже все знаешь. Когда начался конфликт в Карабахе, мое мнение складывалось
под влиянием сообщений демократической прессы, которая переносила эти события как борьбы кавказских армян за свою независимость. Естественно, Прибалтики поддерживали армян и были на их стороне, это могу говорить откровенно. Однако на деле оказалось все не так. Зона конфликта – это опасная воронка, которая может засосать каждого. Все это накладывает огромную ответственность на коллег, журналистов, работающих в зоне конфликтов. Судьба маленького города Ходжалы – это яркий пример переплетения всех вышеназванных вопросов. Эта трагедия, как и другие трагедии, подобные события, останется самым жестоким трагедией 20 века. Я думаю, самым стыдливым останется поступком тех держав, которые в то время, смотря на демократические реформы в России, если в кавычках так называть, закрыли глаза на убийство мирных жителей. Тогда, в 1992 году, мне казалось ясным и понятным. Я был уверен, что никто и ничто не сможет оспорить преступление против человечности. Волею судьбы Карабаху была отведена роль одного из главных могильщиков СССР. Одни использовали Карабах, чтобы удержать союз, другие, чтобы его вообще развалить. После Ходжалы были другие трагедии. Почему так каждый раз происходит? Не потому, что мы, жители благополучных стран, так быстро забываем о той чудовищной несправедливости, которая творится у нас на глазах. У меня нет ответа на вопрос, а есть только надежда, что противостоять этому людскому равнодушию может только суд над палачей, только признание это геноцидом, и только что один день эти люди вернутся в свои родные места. Конечно, есть у меня дневники, есть воспоминания, есть моя попытка в том фильме рассказать правду. И мы старались быть честными в своей работе. И всем вам решать, готовы ли мы еще 20 лет мириться с этой несправедливостью. Почтить память 613 погибших пришли представители российской и азербайджанской общественности. После официальной части церемонии участники мероприятия ознакомились с выставкой школьных работ «Дети войны».